тот день тяжелый для страны десятки тысяч юных дев пошли дорогами войны, шинель солдатскую надев, и кирзовые сапоги, и ненавистные обмотки, в строю винтовка у ноги и ни одной слезливой нотки. Все было в войсковой судьбе, пришлось бежать, ползти местами, тащить все это на себе, и сумку с йодом, и бинтами. Ты никогда не унывала, жила, любила, воевала. Ты становилась только злей, и сразу прибавлялась сила. Солдат, что вдвое тяжелей, ты с поля боя выносила. Кем только быть не приходилось, ты в танк за рычаги садилась. Зенитчица, артиллерист, шофер и летчик, и радист. Да, ты прошла за эти годы огни, дуги и днепроводы. Был Сталинград, назад ни шагу, был залп победный по Рейхстагу. И крепче нет славянской расы, нет ярче женских чар и сил. Видать, не зря поэт Некрасов тебе поэму посвятил. И в день победы поутру, задумавшийся на минуту, вдруг вспомнит воин медсестру Наташу, Таню и Анюту. Но будет день, со всех сторон к тебе их приведут дороги, и благодарственный поклон в твои натруженные ноги.